Вот опять этот легкий туман, предосенняя сырость дорог, будоражат следы затянувшихся ран и раскаты забытых тревог. Я опять возвращаюсь домой, завершаю свой замкнутый круг. Хорошо, что есть где-то рядом со мной мой друг. Если я тебя хотя бы когда-нибудь обидел, просто не заехал, не поздравил, не предвидел, друг мой старый друг, надежный друг, меня прошу, прости. Время неизбежно, и бороться с ним не нужно. Если есть на свете наша искренняя дружба, сколько мы с тобой прошли, что еще нас ждет на пути? Все проходит, и эта весна уже так незаметно пройдет. Дети, славная дружба, ночи без сна, деду время, что нас еще ждет. Спасибо, ну и давайте как настоящим друзьям поаплодируем полуфиналистам.